рассыпались в прах. И Франция, и Англия, и Ирландия, что для меня, например, большое удивление вызвало. Единственное, что Швеция так уже отчаянно этот Эрик сады держался, как э, кот, которого топят в канализации, он держался этими своими руками. это да. по сути, копия Воробьева. Чем, почему он? Да, ну ничего подобного, никаких копий. Э, совершенно эриксады и Воробьев разные вещи. Эриксадо поет э, такую достаточно примитивную песенку, которая очень хорошо ложится на структурных домохозяек. а Алексей Воробьев приехал сюда с таким, вы знаете, ну, я не знаю, насколько проект масштабный, мы еще масштабы этого проекта ее не видели, нам про этот масштаб только рассказывают. Мы посмотрим, чем закончится вся эта история с Red и насколько это будет масштабно. А то, что эта песня, наверное, была еще более далека от формата Евровидения, чем, допустим, вот этот букопер селе это было тоже совершенно очевидно, потому что это, это абсолютно американская музыка, которая здесь, на конкурс Евровидения, ну вот она вот как бы, ну, она красивая, она достойна, она хорошая, но вот домохозяйки европейские, и, кстати, жюри европейское, видимо, не оценили вот такого, такого, такого значит, модного э, модного парня с модной музыкой. Да. да, как думаете, как сейчас Леша трагирует, скажем так, как Израиль едет в